А если я весь состою из костей и мышц, то где место для мороженого? Но найдется и для мороженого, и для вопросов. Сейчас разложим наш организм как конструктор на большие и маленькие детали. Вперед! В страну знаний! Это шоу Чевостика! Хочу знать все, как мы дышим, почему стучит сердце, что такое пульс, где живет память и зачем нам кости и мышцы. Давай по порядку. Скелет, легкие, кровь с сердцем, мозг и нервы. И в конце правило, как помочь телу быть супергероем. Скелет! Это как вешалка для человека. Ну, почти. Кости– прочный каркас, а суставы– шарниры. Благодаря им мы сгибаемся и бегаем. А почему я расту? В детстве у костей есть зоны роста. Это как тонкие строительные площадки. Клетки добавляют арматуру, кость вытягивается. А еда помогает? Да, еда– это материалы. Кальций и белок, молоко, йогурт, сыр, рыба, бобовые. Но главный строитель– движение. Прыжки и игры дают кости сигнал укрепляться. А почему иногда бывает хрусть в колене? В суставах есть жидкость смазка и хрящ, гладкая прокладка. Иногда лопаются крошечные пузырьки. Щелк. Это не страшно, если не болит и не опухает колено. А если кость ломается, то все? Кость умеет заживать. Как дорогу чинят рабочие, так и клетки строят мостик, а потом кость крепнет. Но лучше не ломать. Ух, представил, как кость заживает. Аж дыхание перехватило. Кстати, отличный повод разобраться, как работает вдох и выдох. Тут все понятно. Дышу носом, потому что рот занят бутербродом. Вот и правильно. Нос– это фильтр и увлажнитель. Он согревает воздух и ловит пыль. Дальше воздух идет по трахее и бронхам в легкие. А кто заставляет воздух заходить и выходить? Грудная клетка и диафрагма. Диафрагма, как мягкий поршень. Опускается, воздух заходит. Поднимается, выходит. А что там внутри легких? Много-много альвеол, крошечных мыльных пузырьков. В их тонких стенках кислород переходит в кровь, а углекислый газ обратно в воздух. Тогда зевота. Это что? Часто способ сделать большой вдох и слегка растянуть дыхательные мышцы, когда телу хочется побольше воздуха и бодрости. А икота? Непроизвольный спазм диафрагмы. Пык! И голосовая щель закрывается. Обычно проходит сама. Кислород из легких попадает в кровь. Осталось понять, кто развозит его по телу. Это сердце толкает кровь, как насос, верно? Да, оно гонит кровь по артериям и принимает обратно по венам, как дороги туда и обратно. А в крови кто-то живет? Эритроциты– грузовики кислорода. Лейкоциты– охрана от микробов. Тромбоциты– ремонтники дырочек. Сколько там жильцов? Кстати, если я бегу, сердце бьется, как барабан. Потому что мышцам нужно больше кислорода топлива. Сердце ускоряется, и доставка идет быстрее. А кровь красная у всех? У людей, да. Цвет дает гемоглобин. Он ловит кислород, как магнит. Кровь развозит кислород и еду по всему телу, особенно к мозгу. Он самый прожорливый на кислород. Давай разберем, как он всем руководит. Мозг. Это начальник? Скорее, главный диспетчер. Сверху кора. Думаем, планируем, принимаем решения. Сзади внизу мозжечок. Равновесие и точные движения. Вдоль спины– спинной мозг. Быстрые команды и рефлексы. А мысли? Это провода?
Команды бегут по нервам, как по кабелям, а внутри мозга нейроны пересылают сообщения, как миллионы почтальонов. И куда девается память, когда я потерял что-то? Память, как шкафчики. Короткая на сейчас, долгая на потом. Повторяешь, мозг прокладывает широкую дорожку. Вспомнить легче. А сон? Это как выключить мозг? Скорее, как уборка и ремонт. Мозг раскладывает бумажки по полкам. Лишнее в мусор, важное в архив. Поэтому спать нужно обязательно. Хорошо, что со сном понятно. А днем мозг чем занят? Получает письма от органов чувств. Зрения, слуха, вкуса, запаха и осязания. И собирает из них картинку мира. Тогда почему мороженое вкусное еще до того, как я его съел? Потому что нос уже прислал в мозг письмо про запах ванили. Глаза добавили цвет и форму. Кожа — холод, а язык подтверждает вкус. Вместе получается... М. А какие вкусы язык вообще понимает? 5 базовых. Сладкий, соленый, кислый, горький и загадочный умами, как у сыра или бульона. Остальное дорисовывают запах и температура. А почему острое жжет? Это вкус? Не совсем. Острое — это сигнал рецепторов жара и боли. Мозг думает «горячо», хотя еда может быть холодной. Тогда и с укачиванием мозг путается. Точно. Глаза говорят «сидим», а внутреннее ухо шепчет «едем». Несовпадение. И мозгу не по себе. Помогает, если смотреть вдаль на горизонт, сделать глоток воды, проветрить и не читать в пути. Раз уж ухо такое важное для равновесия, не мешает ли ему громкая музыка в наушниках? Это разные отделы уха. За равновесие отвечает вестибулярный аппарат. За слух — улитка. И тот, и другой посылают в мозг свои отчеты, как и глаза, нос, кожа. Мозг все данные сверяет, чтобы понять, что с нами происходит. Понял. Значит, мозг все время собирает подсказки. Да, мозг как дирижер. Собирает письма от носа, глаз, ушей, языка и кожи. Сверяет информацию и выдает нам ощущение мира. Чем аккуратнее мы относимся к своим органам чувств, тем лучше играет весь оркестр. А теперь блиц. Самая прочная кость. Бедренная — наш мощный столб. Почему кровь красная? Из-за гемоглобина, содержащего железо. С кислородом ярче, без темнее. Где живет дыхание? Дыхание — это работа легких и диафрагмы поршня. Где живут идеи? В коре мозга. Как помочь телу быть супергероем? Движение, сон, вода, овощи и фрукты, чистые руки, шлем на велосипеде и бережный звук в наушниках. Я запишу. Бегаем, спим, пьем, жуем, моем, бережем и улыбаемся. И не забываем любопытство. Лучший витамин для мозга.